я хочу чтобы каждая у нас каждая область была отдельным центром скажем так чтобы у нас была, я не помню как это называется реформа, э, на не реформ. Реформ, реформы чтобы вести чтобы было, э, чтобы каждая у каждого свой был бюджет не то что мы ее отправляем в киев а потом это распределяют на бюджет. И то есть, если так будет, у нас будет самый богатый город, потому что у нас заводы и оттуда во все копится. Ну, короче, суть такая. Больше власти будет выдаваться регионам. То есть больше денег будет оставаться, если не ошибаюсь, 70% от всего бюджета, который уходит в Киев, он будет оставаться городу, то есть области. Как по мне, ну, это хорошо. Политическая сила, например, достаточно радикальная, решительная, идеологизированная, то есть, у которой кстати, достаточно полувоенизированная такая, да, ну понятно, о чем я, о какой политической силе я говорю. Она потеряла влияние в стране, она не попала в парламент в прошлом году, и поэтому как-то стремится вернуть свое влияние. У меня муж работает на заводе, ему ну, там заводы работают, платят, и налоги там платят немаленькие, а они почему-то толку никакого нет от а этого. То есть люди работают, плачут, а денег мы не видим в регионе. Например, я живу за городом. Поэтому то, что хотят сделать, это неприемлемо для нашего сельского совета, например. Они там считают, что больше денег, но все равно это уходит не для нужд народа. Сам проект не читала, но я слушала этот самый, то, что они вот эти вот подписывали, это все, конечно, не, не к народу ближе. Понятно, передача этот на место как говорится, этой власть, но я это не верю. Ну, потому что надо менять прокуроров, судей этот, а потом и местную власть, а потом уже все это дело.